Спасибо. Глубоко уважаемый Владимир Михайлович, уважаемые члены нашего совета, гости. Мне очень приятно здесь оказаться именно в этом районе, потому что здесь близко моя родина, юг Башкирии, Федоровский район, город Салават граничит с Оренбургской областью. Я уже ощущаю дыхание родины, где я первые 20 лет провел в своей жизни, а следующее, после обучения в Московском университете, уже около 40 лет я живу и работаю на Дальнем Востоке, в Дальневосточном отделении Российской академии наук. И вот сейчас некоторыми соображениями о связи регионального природопользования и регионального развития я поделюсь с вами. В последнее время многие физико-географические исследования и геосистем целых и отдельных компонентов выходят на оценки различных аспектов природопользования. Природопользование – это как бы и фундаментальный уровень исследования, там есть много таких очень глубоких вещей, сущностных, и в то же время важнейшая сфера прикладных исследований наших. Также многие экономико-географические исследования населения, хозяйства, территориальных структур традиционно тоже выходят на вопросы регионального развития. И точно так же проблема регионального развития, с одной стороны, является и уровнем фундаментальных исследований, но и составляют важнейший прикладной уровень. А вот знаете, как между собой связаны региональное природопользование и региональное развитие? Безусловно, много ясного, много известного, но вот, на мой взгляд, еще есть некоторые и нерешенные проблемы. А это, знаете, это очень важно, потому что вот в своей связи региональное развитие и региональное природопользование, они образуют наиболее конкретный пространственный уровень регионального развития, территориальный уровень регионального развития. Региональное природопользование, знаете, наверное, многие знают, понимается, вообще говоря, в двух смыслах. В узком смысле это добыча и использование отдельных видов природных ресурсов. В связи с этим сложились и такие понятия у нас известные, как лесопользование, водопользование, землепользование, недропользование. Кстати, один из видов природопользования, достаточно комплексного, это охрана природы. Охрана природы, заповедники, национальные парки – это очень интересный, очень важный вид природопользования, который, я думаю, еще и в теоретическом плане недостаточно изучен. Вот я привожу некоторые характеристики, такие вот виды отдельного природопользования, использования, добычи, использования отдельных природных ресурсов, они действительно имеют место быть, оцениваться, изучаться, и они характеризуются достаточно такими макроэкономическими показателями. Вот, например, мы говорим об использовании земель в сельском хозяйстве, промышленности, о заготовке леса, добыче руд цветных металлов, использовании воды, водопользования. Но для Дальнего Востока очень характерно и важно, я, к сожалению, здесь не привел, морское природопользование, добыча рыбы и морепродуктов. И в последнее время развивается прибрежно-морское природопользование. Это очень интересное, мы считаем, трехзвенное природопользование, состоящее из прибрежной части, береговой части и прибрежной морской части, где происходит использование, добыча различных видов природных ресурсов и на суше, и на море. Но вот в географической науке, прежде всего, в географической науке последних лет утвердилось более широкое понятие природопользования. Я вот с ним согласен, разделяю, и думаю, что здесь нам надо идти и этим путем. Разумеется, и природопользование по отдельным видам нуждается в изучении, в обобщении и так далее. А вот природопользование в широком виде, уважаемые коллеги, оно охватывает весь круг взаимоотношений человека и его технических средств с природно-ресурсной средой, то есть из добычи и использования природных ресурсов,
и с воздействием на природные ресурсы, и с воздействием на компоненты окружающей среды. Вот этот весь круг очень сложных взаимоотношений, это, вообще говоря, природопользование в широком смысле. И такое природопользование, забегая несколько вперед, может быть наиболее полно охвачено и оценено именно на конкретном территориальном уровне. Ну а здесь вот картинка показывает, что вот и добыча отдельных природных ресурсов, но при добыче мы можем один добывать и использовать, например, уголь в карьере, а другой, если это лесной район, мы можем затрагивать лесные насаждения, изменять их качество и количество, то есть вот то, что я даже называю обратным ресурсопользованием. Вот, кроме того, значит, вот каждая добыча, она еще связана с воздействием на окружающую среду, это вам все понятно. А потом добываемый природный ресурс опускается в цепочке переработки, и при переработке формально уже не добывается, не используется природный ресурс, но осуществляется воздействие и на природную ресурсную среду и систему, и на окружающую среду, компоненты окружающей среды. Вот все это и есть природопользование. Но я даже осмелился сформулировать и назвать, они в какой-то мере, наверное, известны, и каждый где-то с ними сталкивался, и ощущал, что это некие положения, которые и достаточно очевидны и не требуют доказательств, но тем не менее. Вот некоторые аксиомы, ну 3 во всяком случае, аксиомы природопользования. Смотрите, в любом виде деятельности всегда используется не один природный ресурс, а их сочетание. Как минимум территория, вода и воздух. Например, наша с вами, например, вот, деятельность, научный институт или какой-нибудь вуз, он всегда использует территорию, воду, воздушные ресурсы. Более сложные виды деятельности используют большее сочетание природных ресурсов. Дальше, вторая. При добыче и использовании любого вида природных ресурсов всегда происходит использование сочетания, опять же, не только одного, а сочетания природных ресурсов. Мы добываем, допустим, из открытого карьера какие-то там руду или уголь, мы затрагиваем территорию, мы затрагиваем водные ресурсы, мы затрагиваем воздушные ресурсы, ну и иногда более сложное сочетание. И, наконец, на территориальном уровне любое природопользование реализуется в виде сочетания звеньев основного природопользования, сопутствующего природопользования. Ну и вот то, что я называю обратным природопользованием, это техногенное воздействие и качественно-количественное изменение природных ресурсов, которые напрямую не используются, но затрагиваются. Изменяется их качество и количество. Это есть некое использование тоже. Вот, исходя из этого, и уже можно выделять и говорить о территориальных структурах природопользования. Эти структуры формируются при добыче определенного природного ресурса, допустим, опять же, там берем тот же карьер, вот, но это вот формируется в виде некоторого ареала, затрагивающего и природно-ресурсное пространство. Это не просто какая-то вот плоскость или какая-то безразмерная территория. Вообще-то говоря, это природно-ресурсное пространство, в пределах которого реализуется добыча и использование ресурсов и еще плюс воздействие на другие природные ресурсы окружающей среды. Таким образом, если вот это некое основное вещество, уголь там или песчано-гравийные смеси, которые используются, добываются, основное звено, но отводится территория, она всегда больше, где-то добывается еще и вода, или просто она сбрасывается, это тоже уменьшение водных ресурсов, и где-то добывается, может быть, еще какие-то, при угле там еще есть во вскрышных породах некие строительные материалы и так далее, и, наконец, отводится некоторая территория на организацию дороги, подъездных путей. И таким образом, вот это все в совокупности и
составляет территориальную структуру природопользования, состоящую из нескольких звеньев. Вот я привожу здесь космический снимок очень крупного угольного разреза на севере Приморского края, Лучегорский разрез, где добывается около 5 миллионов тонн бурого угля в год. На нем работает крупнейшая в регионе тепловая электростанция. И вот здесь мы можем видеть, это вот, собственно, карьер, значит, вот звено основного природопользования. Это вот отводы территории, ну, это еще часть карьеры, отводы территории. Территория, значит, тоже используется. Здесь был лес, значит, его уже нет соответствующего компонента природно-лесного потенциала. И, наконец, вот, значит, это сопутствующие как бы звенья. А вот это вот таким сиреневым цветом я выделил территории, зоны отвалов скрежных пород. Это довольно глубокие карьеры, где-то до сотни метров уголь добывается. Значит, и определенная таким образом территория используется как ресурс, а там скрежные породы, она не может использоваться под лес, в конце концов, под хозяйственное назначение. Вот это уже можно, ну, в какой-то мере можно и как сопутствующее называть, а в общем-то можно и называть как некое обратное природопользование. То есть, если это считать отходами производства скрежные породы, то они воздействуют на природный ресурсный потенциал и его изменяют качество и количество. Ну вот здесь привожу тоже некоторые численные характеристики использования территории как под основные виды. Понятно, это хозяйственное, там и гражданское строительство, промышленное, это основные звенья природопользования. А вот такие вот, как лесные насаждения, водохранилища, здесь уже территория, использование соответствующей территории можно считать как сопутствующими звеньями природопользования. Нарушенные земли, видите, это уже чисто обратное природопользование. Оно, в общем-то, может быть и небольшое, но тем не менее, от 16,8 тысяч гектар, это нарушенные земли, которые вообще могли бы использоваться в том или ином виде деятельности. Таким образом, коллеги, для более точных расчетов и оценок именно регионального природопользования, того, что можно увидеть и вычислить и оценить на территории. Вот можно и нужно, вот я считаю, мы вот сейчас по некоторым небольшим территориям это делаем, тут нужна, конечно, информация довольно детальная, не всегда она имеется, вот, но нужно составлять специфические балансы, балансовые оценки регионального природопользования. Они состоят из следующих составляющих. Отдельные виды ресурсов, вот, но по каждому виду ресурсов, вот, например, земельные, да, можно выделить и оценки площади в данном случае тех земель, которые используются как основные звенья природопользования. Но при этом какие-то земли нарушаются, какие-то земли, значит, где-то отходы. Вот. И, короче, вот здесь сопутствующее природопользование оценивается. Оно может включать в себя определенные земельные ресурсы, вовлекаемые в это природопользование, водные, лесные, строительные материалы. Обратное природопользование при этом может происходить, земельные ресурсы используются где-то, в конце концов, даже удобрение где-то вот высыпали, какой-то участок земли пришел в негодность, и там уменьшился природный ресурсный потенциал, а в округе он еще тоже в какой-то мере уменьшился, а где-то он вообще пришел к нулю. Вот. Значит, водные могут затрагиваться техногенными воздействиями, лесные. И таким образом мы имеем не просто вот то, что непосредственно используется и составляет основное звено, а мы имеем сумму этого. И на самом деле региональное природопользование, формируемое в этой территориальной структуре, оно может быть гораздо больше. Потом мы подсчитывали, может 15-20% достигать от основного звена. Вот такое сопутствующее обратное природопользование. То же самое при водных ресурсах. Водные основное, но при этом могут затрагиваться земельные, лесные, и в качестве обратного воздействия, техногенных воздействий при этом и водные могут
изменяться качественно, количественно и земельнее. И можем иметь сумму точно так же по всем другим. И, наконец, мы можем где-то здесь иметь определенные суммарные оценки регионального природопользования в том или ином регионе. Но я просто хочу обратить ваше внимание на то, что вот эти все оценки, вот, особенно вот эти оценки, они не могут быть получены при отвлечении от территориального подхода. Если вы от территории отвлекаетесь, то есть здесь должны быть территория анализироваться, карты, как правило, лучше даже более крупномасштабные карты, космические снимки информации, используются, безусловно, и геоинформационные технологии, но вот здесь могут быть уловлены и отражены вот эти виды природопользования. И теперь сколько мне уже? 10 минут? Региональное развитие, несколько слов скажу. Ну, региональное развитие тоже, вот кто уже занимается в области экономической географии, я вот прежде всего экономической географией занимаюсь, но и считал, и считаю, что без оценок природных ресурсов, без оценок природопользования, мы сегодня уже не имеем права рассматривать и экономико-географические работы, особенно в области хозяйственной структуры, территориальной структуры. Так вот, региональное развитие в узком смысле – это качественно-количественные изменения в социально-экономической сфере региона, социально-экономической системы региона. Качественные, количественные изменения. Как правило, не отражаются макроэкономическими показателями. Это известные всем вам показатели динамики населения, там, валового регионального продукта, инвестиций, внешнеэкономического оборота, социальные некоторые показатели. Но вот, смотрите, вопрос задается, а где это произошло? Вот, допустим, я дальше привожу, не буду на этом останавливаться, привожу целый ряд таких показателей по динамике. Видите, кривые очень сильно меняются. Вот здесь показана динамика населения Приморского края за 10 лет. Так. Дальше показана динамика валового регионального продукта за 10 лет. Динамика отгруженных товаров, сельскохозяйственная продукция, инвестиции в основной капитал, стоимость основных фондов. Это пока рано. Значит, вопрос возникает, а где эти изменения произошли и происходят? То ли вообще в центре, в одном городе, Владивостоке, то ли равномерно, у нас 35 субъектов, 35 муниципальных образований. Конечно же нет, согласитесь, они и не в одном городе, и не в одном муниципальном образовании районе, они очень неравномерно осуществляются в разных территориальных звеньях. Как минимум, это можно уловить, ну хотя бы дойти до уровня поселения. Вот в этой связи и мы считаем, и я вот в последнее время так и говорю, и пишу об этом, что следует нам, особенно вот в рамках географии, больше экономической географии, социально-экономической, может быть, даже полнее, больше внимания уделять региональному развитию в широком смысле, в пространственном, даже не в широком, а в пространственном, менее обобщенном смысле. То есть в развитии на территориальном уровне. Другими словами, в развитии территориальных, социально-экономических систем. Вот там, если мы будем проводить такие оценки, там мы будем видеть картину более дробно, более детально, включая и звенья регионального природопользования. Ну и вот для этого нужно выделять соответствующие системы. Вот мы разрабатываем один из подходов, я не говорю, что он один единственный, но один из подходов так долго и упорно разрабатываем. Я вот лично начал от промышленности, хозяйства, сейчас вот дошел до территориальных, социально-экономических. Условно я его называю метод точек отсчета. Вот мы выделяем вот красным, отражено некое поселение, как правило, это самое большое, может быть, вот в регионе Оренбург, допустим, здесь у нас Владивосток, и выделяем все непосредственно связанные с ним транспортными путями другие поселения. Это все будет являться структурами первого порядка. И выделяем прилегающие к ним, примыкающие к ним
соответствующие территориальные структуры природопользования, ареалы, допустим, землепользования, ареалы лесопользования, ареалы, может быть, там водопользования или недропользования. Это структуры первого порядка, их выделить можно однозначно абсолютно любому, кто бы не занимался этой процедурой, но понятно, в случае значимости следующего звена, вот это, допустим, здесь еще одно поселение, оно взаимодействует с этим, можно будет и его подключить сюда. А с другой стороны, знаете, мы для каждого из вот этих поселений можем выделить свои, по такой же схеме, по такому же методу, можем выделить свои территориальные социально-экономические системы. Разумеется, вот эти все звенья, они в свою очередь непростые, они очень сложные, поэтому надо углубляться и в их анализ. Вот, во всяком случае, знаете, основные звенья – это поселение там население, очень важное звено, а вот все остальное я делю на две части. Условно-постоянные компоненты – это так называемая сфера обслуживания, социальная сфера, то, что почти есть в каждом населенном пункте и зависит от количества населения, в общем-то, ну и в какой-то мере от региона. Вот. А вот и оно не принимает участие, как правило, в межрайонном разделении труда, эта продукция не выходит за пределы населения, но оцениваться тоже должна. А вот вторая часть – это переменные элементы, то, что мы называем производственной специализацией, то есть те предприятия, компании и виды деятельности, чья продукция и услуги вывозятся за пределы поселения. Вот если мы так будем рассматривать, мы уже охватим более глубоко и более детально и возможные изменения, то есть то, что можно отнести к региональному развитию. 2 минуты. Здесь участок уже звено, поселение, а здесь поселение и природопользование. Ну, а дальше, вот, значит, когда мы уже начинаем изучать, выделив такую систему развития, то вот тоже мы пытаемся так или иначе оценивать в 3 шкалах измерений, вот динамику этой вот структуры и поселения, и звеньев, и природопользования, в экономических измерениях, то есть экономическая эффективность, ну, я не буду сейчас говорить, мы пытаемся оценивать качество экономического развития, экономическое качество, социальное, экологическое. Вот, тогда мы будем в какой-то мере выходить на то, что сейчас вот мы говорим об устойчивом развитии. Ну, а здесь я пример привожу. Мы выделяли для Приморского края вот такие системы, выбирая за первую точку отчета Владивосток, структура первого порядка, дальше более крупные поселения для них выделяли первого порядка. В конечном итоге складывалась вот такая общая социально-экономическая система из наиболее крупных городских центров поселений. И пытались определить, какие приоритеты здесь сохранятся на будущее. Вообще говоря, территориальная структура – это явление очень инерционное. Мы вот такие оценки делали для городского уровня, для краевого, для дальневосточного. И все, сейчас полминуты закончил. Вот какие виды деятельности были, в данном случае я привожу Приморский край, 70-е годы, в начале 2000-х и перспективные на 2030 год. Ну вот здесь тоже кое-что нового по сравнению с этим появлялось. А вот здесь вот красным выделено, кому интересно, я потом могу презентацию подарить. Вот уже вот это то, что эта структура, эти виды деятельности могут измениться. Но где, в каких районах, в каких центрах, поселениях, это нужно было изучать. И вот мы это вот изучали, это вот звено Хабаровск, Владивосток по Транссибу, взаимодействие, взаимосвязи изучали. Таким образом, делаю вывод, что региональное природопользование составляет очень значительную часть. Вот хорошо бы даже иметь, я вот вам, молодежь особенно, идею даю, хорошо бы даже иметь некие оценки количественные, чтобы оценивать долю составляющих регионального природопользования в региональном развитии в целом. Это, наверное, интересно. Вот. Ну, здесь я вот привожу как вот такое графическое соотношение. И вот мы в последнее время разрабатываем матричные модели, которые позволяют выделить и оценить весь круг взаимоотношений между отдельными городами, как социально-экономическими центрами, природными ресурсами, размещенными на территории, ну и компонентами окружающей среды. Вот компонентами тут более сложно, а вот между
между центрами и природными ресурсами мы уже такие оценки имеем. И все, последнее заключение, тоже такое, в последнее время говорю, думаю, не скоро мы дойдем до этого. Знаете, мы все уже смирились и абсолютно правильно о том, что существует экологический мониторинг. Он должен быть, он есть в Оренбурге и в Приморском крае. Но вообще, знаете, мы сегодня имеем информационные технологии, цифровую экономику будем строить, цифровое природопользование тоже надо строить. И вообще, по большому счету, Владимир Михайлович, вы согласитесь, где-то, конечно, экологический мониторинг, а потом следующий этаж – мониторинг регионального природопользования и мониторинг регионального развития, чтобы улавливать и оценивать и виды деятельности на территории, и используемые природные ресурсы, выводы отходов, динамику природно-ресурсного потенциала, динамику окружающей среды. И это все можно и нужно оценивать. Спасибо. Это наша фишка нашего